Расте и Пахом – так зовут белореченских рэперов, которые нередко выступают на различных сценах нашего города. В этом году ребята решили принять участие в краевом фестивале современного молодежного творчества «Свежий ветер». И не прогадали. Кто здесь Пахом? Кто здесь Расте? Кто здесь подполье? Расте и Пахома вполне можно назвать звездами белореченской рэп-сцены. Ребята начали исполнять музыку улиц около 4 лет назад. Последние 1,5 года вместе, объединившись в коллектив «Продукция подполье». За это время успели снять 9 клипов на свои песни, а буквально на днях выпустили уже 2-й альбом. Эта музыка пленит, я в плену эфира. Феерическое шоу в твоей квартире. На сети или в сети, выбирай сам болванку по рукам или по проводам. С помощью рэпа я передаю свои эмоции, текста. Я могу описать много разных ситуаций. Но в основном каждый рэпер, по-моему, пишет про свой именно город. И кто вот следит и слушает нас, видит, что очень часто в текстах, в песнях у нас именно захватываем темы про свой город. Потому что родной, и про него приятно писать. Наверное, поэтому ребят любят и ценят в Белореченске. Ведь именно их решили отправить на зональный этап краевого фестиваля молодежного творчества «Свежий ветер», который проходил в Новороссийске. В молодежном центре «Новое поколение» занимаются молодежь всех направлений неформальных творческих объединений. И было принято решение, мы выбрали лучших и отправили по всем направлениям. Очень приятно, что в этом году Белореченский район выступит абсолютно во всех номинациях. Ребята серьезно готовились к выступлению, ведь в прошлом году они уже участвовали в зональном этапе, но потерпели неудачу. На одной сцене им предстояло сразиться с рэперами из Геленджика, Анапы и Горячего Ключа. Прошла жеребьевка, и мы выступали первые. Вот. Ну и как бы перед сценой мы понимаем, что на нас ответственность за весь город. И мы сами понимаем, что мы должны привести в Белору победу. И белореченцы победили. Все мы, несмотря на то, что мы представители разных направлений, сошлись во мнении по победителю в номинации рэп, по команде, которая будет выступать в Краснодаре на финале, на одной из центральных площадей города. Это группа «Продукция подполья». Сейчас Расте и Пахом активно готовятся к финалу. Ведь болеть за них будут не только друзья, но и весь Белореченск. Мы уверены, у парней есть все шансы на победу. Мы выходим на сцену, мы 2 психа просто. Мы отключаемся от всего мира. Мы начинаем качать, прыгать, танцевать, кричать. И как-то у нас все получается так динамично, это все получается. То есть мы друг друга чувствуем. На сцене мы делаем именно шоу. Да, мы пытаемся сделать шоу, да. Здравствуй, брат, салют вам, на связи Кубань. Как ты там? У нас в норме, все на югах. У нас моря и горы, поля, пальмы, просторы. Передавай привет всем другим регионам. Наталья Пирс, Артем Кузьмин. События и люди.